Надежда Нелидова. Рассказ Тоня Храпова, внучка Федосьи Храповой. Под утро Тоне приснились блохи. Да большие, жирные, да много, ступить некуда. Смело шныряют под ногами, сухо шуршат, царапают щетиной, цокают лапками, немигающе смотрят на Тоню выпученными кожистыми глазами. Мерзость какая! За окном сладко спал город. Лишь одно-два далеких золотистых, оранжевых, зеленых пятнышка разбавляли кромешную тьму. Кряхтя и шепотом матерясь, Тоня влезла в халат и поплелась в кухню. Теперь до утра не уснуть, нечего и вылеживаться, хоть дело сделать. В холодильнике лежало слегка размороженное мясо. Резала его на кубики, чистила лук, крутила через мясорубку, лепила пельмени и котлеты. В последнее время ночные просыпания случались все чаще. Морозилка на месяцы вперед была забита кульками с мясными полуфабрикатами. Блохи к деньгам, и Тоня знала, к каким. Недавно подоспела новость, так новость, налог на недвижимость подскочит раз этак в 10 с рыночной стоимости. Деньги в казну потекут рекой. Стало быть, и оклады, у Тони в том числе, хорошо припухнут. Быть у воды да не замочиться. Самое первое, что она купит, шубу в пол из цельной норки. Покрой трапецией, воротник шалью, как у начальницы Жанны Васильевны. Потом непременно большие, красные, как ягоды, натуральные сережки в уши. Забыла, как камень называется. Потом чешуйчатые змеиные сапоги. И будет душиться из пузырька настоящими французскими духами. Спросите у Жанны Васильевны, где продают. Та, как вестибюль надушенной шубкой опахнет, мужики весь день носами крутят и глаза бараньи. Конечно, у Тони и сейчас неплохой оклад. Сколько развелось в последнее время шушеры, запускающий глаз в чужой карман. Это не чужой карман, это мой карман налогоплательщика. На мои деньги жируете, за мой счет себе дворец отгрохали. Недавно остроносенькая дамочка в вестибюле стучала кулачком в тощую грудь, топала ножками, воробьем наскакивала на Тоню. Потом-то эта бизнес-леди локоть кусала, когда за долги по кредитам к ней пришли описывать имущество. Тоня, увязавшаяся с судебным приставом, украдкой зыркнула в прихожей и в спальне, не висит ли шуба, как у Жанны Васильевны. Не висит, жаль, да и размер бы не подошел. У дамочки тогда арестовали новенькую бытовую технику. А не распускай, жало язычок, не мути воду, не оскорбляй людей в погонах, не выкрикивай крамольных слов, экстремистка. Вот ты мне скажи, Тонька, приходите вы в охрану, деревенские девчата, тощие, глаз не смеете поднять, 2 слов не свяжете. И какая такая метаморфоза с вами происходит, что через пару лет вы будто в одном мартене отлитые? С чего, спрашиваю, распирает вас? Коренастые, мясистые, тьфу! Важные, еле слово через толстую губу оброните. Мини-юбки зачем-то напяливаете. Добро бы ножки, как картинка, были, а то колени буграми, поросят об них бить, прости господи. Волосы травленные, голоса сиплые, прокуренные. Краситесь, как проститутки последнего разбора. Вот у тебя ресницы в комьях, бровь, как у Брежнева, намалевала. Зачем это? Бывший начальник ДСААФ Григорий Игнатьич произносил эту сложную тираду заплетающимся языком, время от времени отдыхая и укладывая голову в окошко Тониного служебного скворечника. Это по его протекции Тоню взяли в хорошее место. Все-таки земляки из одной деревни. «Григорий Игнатьич, иди проспись».
выпроводила таки земляка, захлопнула стеклянную дверь, вернулась в скворечник. Включила чайник, развернула домашние котлеты. Жанна Васильевна снова наморщит носик. «Тоня, почему от вас воняет чесноком?» Эх, хорошо бы в моду вошли маленькие глазки, нос утюжком, плотная упитанность. Вот бы непропорциональная обезьянья длинота рук передалась коротеньким чурбачкам ног. Наросты мяса с боков сползли бы на бедра, а то тело срублено, как у мужика. Нету гармонии в жизни. Тоня отвела взгляд от зеркала, нужно отодвинуть от кровати. Покосилась на сытого во всех смыслах Григория Игнатьича. Некрасивая, но ведь любит 3 раза в неделю, как по расписанию, но не женится. Хотя какого рожна ему надо? Молодая, здоровая женщина с собой в койку кладет, пол-литру ставит, домашними пельменями кормит, а он даже ночевать не остается, гад. «Тонька, пельмени бегут!» В кухне, накрывая стол, Тоня передавала ему подслушанный у кабинета Жанны Васильевны разговор. Все о том же. Из-за двери доносился сочный голос начальницы. Неплатежеспособность, массовый сброс жилья, конфискация. Ой, не зря Тоне снились блохи. А самое интересное, Тонька, начнется в перспективе. Григорий Игнатьевич опрокидывал стопку, подцеплял мятый соленый помидор, венчал им плюющуюся жиром котлету. В перспективе цены на квартиры, дачки, гаражи будут бросовыми. Успевай, облюбовывай. Главное, не прозевай ее перспективу. Чокнувшись, выпили по стопке за перспективу. Тоня, разомлев, рисовала возможный ход событий. Ясно, что хозяева не хлебом солью будут встречать незваных гостей с ордером-то на выселение. Вот тут Тонины навыки, не зря дочка потомственного охотника, сгодятся. В досаафовском тире 10 из 10 выбивает, пусть только пикнут. А там разживется деньжатами, будет следить за собой, наведет красоту, займется фитнесом, подкоптится в солярии, закажет у хирургов кукольный носик, глазки, губки, как у Жанны Васильевны. Устоишь ли, Григорий Игнатьевич, станешь ли дальше из бабьей койки дезертировать? Григорий Игнатьевич, беспокоилась Тоня, ну будут у меня квартиры, дачи, а ну-ка большой налог не осилю. Не дрейф, у меня племянница сидит в техинвентаризации, Нинка. Она нам какой хошь процент из носу нарисует. Ты, Тонька, меня держись, не прогадаешь. Политика нынче у государства, выжимать из народа последнее, подымал палец Григорий Игнатьевич. Народ воем воет, а куда деваться? Зачем это? По-женски жалела Тоня. Зачем он со своим народом так-то? Зачем? Григорий Игнатьевич опрокидывал в мохнатый рот стопку, глубокомысленно задумывался над тарелкой с дымящимися пельменями. Мне, Тонька, в последнее время на ум все моя собака приходит. Щенком ее принес. Игривая, забавная, в строгости воспитывал, учил ее, сучку, и трезвым, и по пьяному делу. Ты мой характер знаешь. Да уж, знаю, Григорий Игнатьевич, крутенек характер, чисто у старого козла. То-то, хороший сторож, голодный сторож, неделями сухой корочки не видит. Конура у нее дырявая, мерзнет, дрожит, и все тварь скулит, таскается за мной, как привязанная. Хвостом в репьях виляет, трясется и в глаза ласково заглядывает, аж пнуть хочется. Собачий век короток, шерсть вылезла, глаза слезятся, страдают, а сапог лизнуть норовит, сучка. Надоело, жить не живет и подыхать не подыхает. Как я ее сапогом, только в брюхе у ее ёкнуло. Насмерть! А ты что хотела кованым каблуком-то? А не терпи, не лежи, сапог, тварь, умей огрызаться, за себя постоять. Так-то и с людьми, не бесите, умейте за себя постоять, падлы. Не лежите, сапог.
Тоня, откидывая в друшлаг пельмени, мечтала. Хорошо бы раскулачить, то есть вселиться в конфискованную квартирку остроносенькой дамочки с ее погорелым бизнесом. Она тогда при описи квартирку осмотрела тайно, всю. Ухоженная, трехкомнатная с лоджией, опять же натяжные потолки, двери филенчатые, натуральное дерево, кругом встроенная мебель. Разве справедливо? Торгашка живет в хоромах, а Тоня в бараке. Работа у Тони нервная. С утра отдел судебных приставов оккупирует жены алименщиков. Тычут в нос Тони. Она-то при чем? Охранница. Орущих ребятенков кормить нечем, не чешетесь, верните то, что суд присудил. У взыскателя дома те же рев-визг, те же орущие ребятенки, из имущества холодильник «Полюс» 60-го года выпуска и советский черно-белый телек. Хоть бери, до самого с ребятенком описывай. Григория Игнатьича с наливки развезло. А как развезло, опять начал свой характер козлиный показывать, задираться. «Ваш род, Тонька, падки на чужое добро. Не зря фамилия у вас Храповы. Храповы и есть. Что ты, что отец твой браконьеришка, что бабуся твоя. Навалитесь храпом, своего не упустите». Тоня часто вспоминала бабусю. Та рассказывала. Раньше при сватовстве жениховский нрав как определяли? Родители невесты хорошо угощали жениха, проще говоря, напаивали парня по ноздри. И дальше зорко примечали, как себя поведет. Ляжет пьяненький женишок спать, смело иди, дочь, замуж. А начнет уросить, бродить, копаться, приставать, беги от такого, чтобы пятки сверкали. Ох, бежать бы то, не сломя голову от Григория Игнатьича, до других мужиков что-то не видно. Да и этот в женихи не больно набивается. Григорий Игнатьич ушел. Снова ночевать не остался. Тоня, убирая за ним, с обидой и злостью думала. Паразит, да бабуси своим поганым языком добрался. Да если хотите знать, бабуся Феня оставила такой след в истории. Ой-ой! Первую коммуну в уезде организовала. Кулацких обрезов не боялась. План по продразверстке и изыманию излишков перевыполняла. В Краеведческом музее ей посвящались выставки. Именем Феодосии Храповой назвали городскую улицу, пускай и окраинную. Находились, правда, деятели-разоблачители, хотели улице возвратить дореволюционное название Кругло-Вознесенская. К счастью, денег на переименование не нашлось, и пенсионеры-коммунисты возмутились. И еще бабусю приглашали в школы выступать перед пионерами. 90-летняя персональная пенсионерка, почетная гражданка города и района, баба Феня вкатывала в класс, лихо дребезжа разбитой инвалидной коляской, как тачанкой. А сама уже была бесплотная, высохшая до прозрачности, как стрекозинное крылышко. Седые косицы по девчоночи торчали врозь. Не верилось, что это она тыкала холодным наганом из вороненной стали под нос кулакам. Вначале, рассказывала бабуся, чуть постарше Тони, глупая была, политически несознательная. Отец привез из города калоши, сверкают, как солнышки, вкусно пахнут новенькой резиной. А за деревней на взгорке был глинистый пятачок. Рано на нем сходил снег, и после дождиков он быстро сох на ветрах. Место для молодежных игрищ. Под гармошку и балалайку утрамбовано лаптями, босыми пятками, сапогами. Феня туда пришла, стояла в стороне, берегла новые калоши. Не могла отвести глаз от лаковой резины, как дурочка. Но вот появился сынок старосты Авдеева, от чьих пышных усов девки были без ума. Фенька сорвалась с места, призывно поскрипывая калошами, павой прошлась мимо табунчика парней. Скосив глаза, с намеком пропела.
У меня миллионка нет, нету подходящего. Не найдется ли у вас какого завалящего? Подружки ахнули. Бесстыдница! А Фенька закинула простоволосую голову, задробила ногами, не жалея калош, закружилась так, что ситцевая рубашонка вздулась пузырем. С отчаянием, понимая, что терять нечего, в лицо парню бросила вызов. Наломала я черемуху, не умею связывать. Полюбила я милого, не умею сказывать. Авдеев кашлянул, глядя в самые глаза безбашенно дробящей, смело, грудью прущей на него девки. Не пропел, глухо, скороговоркой сказал: «Балалаечка моя на печи сушилася, а кого я полюблю, еще не народилася». Потом стало не до глупостей, не до гулянок. Они, кучка активистов, ходили по кулацким дворам, на ногах у кого лапти, у кого отопки, у кого просто тряпицы намотаны, зато в карманах тяжелые наганы. Под недобрыми взглядами хозяев и соседей вытаскивали из-под полов мешки с картошкой, моркошкой, тугие хрусткие вилки капусты, выкатывали катки с маслом и медом. «Ишь, куркули! В сытости хотели зиму пересидеть, а рабочие с детишками в городах с голоду подыхай, на радость контрреволюции». В одной избе Фенька присмотрела на старухе шубейку. Потянула с нее, а старушонка вцепилась, не отпускает. Фенька сильная, молодая, ну, крутить шубейку. Прыткая старушонка не стряхивается, летает в воздухе, как пушинка. Мальчонка лет 5 выполз, тычет куриное сырое яйцо Феньке, ревет: «На яйцо, на, только бабушку отпусти!» Цепкая старушонка наконец отлетела и шваркнулась об угол печи. Разом притихла, кровяка из носа потекла. Румяная, злая Фенька встряхнула шубейку и натянула на себя. Придирчиво осмотрелась, шмыгнула конопатым простуженным носом. Маловато, но ничего. В подпоясанной веревкой худой кофте не больно мировой революции послужишь. «Бабушка Федосия, а вам не жалко было маленьких детей?» Уважительно и даже подобострастно спросил кто-то из пионеров в Тонькином классе. Маленькой Тоне не понравился вопрос. У нее загорелись уши, и глаза сами собой уперлись в парту. Бабуся крепко обтерла ладошкой лиловый, стянутый в куричью попку рот, и строго сказала пионеру: «Ну, вот, скажем, нашел ты под печью тараканье гнездо и собрался кипятком шпарить. Они в рассыпную, тут же малые таракашки, прозрачные, махонькие, забавные, вроде жалко, но из малых таракашек расплодятся большие тараканищи, разносчики грязи и инфекции. Вот ты их без разбора всех и давишь. Большие небольшие, малые немалые, а потом кипяточком, кипяточком. Тут тебе все зашуршат и опадут». Пионеры засмеялись. Жители деревни не знали, куда деваться от шустрых активистов. Тайно увязывали остатки скарба, запрягали лошадей, дожидались ночи, грудничкам заматывали тряпками рты, усаживались семьями в телеги, крестились с Богом. Скрипели ворота и с гиканьем либо пан, либо пропал, нахлёстывали лошаденок. Вздымая пыль, неслись по спящему селу прочь, в леса, в непроходимые болота. Когда Фенька узнала о случаях побега, потемнело лицом. А кто же северный Беломор-канал отстраивать будет? На стройках рабочие руки нужны. Они с коммунарами на церковной колокольне устроили наблюдательный пост, дежурили по ночам. Фенька, дочь охотника, вскинет берданку, бах-бабах, лошадь хрипит и бьется в оглоблях. Вот и конина в рабочей столовке для победы мировой революции. Кто был никем, тот станет всем. Вошла в большую силу, величали Феодосией Николаевной, сажали в президиум, награждали почетными грамотами, лечили в санаториях союзного значения.
Была никудышная девчонка, сопливая фенька, вошь на аркане скакала в кармане. Приоделась, прибарахлилась, вселилась по ордеру в пятистенок Авдеевых. Отец и сын, как несознательные элементы и сочувствующие белякам, были сосланы за Урал, и там бесследно сгинули. При заселении в горнице в застенке увидела фотокарточку. Бывший ненаглядный дролечка, чубатый, затянутый в гимнастерку авдеевский сын, улыбался сквозь сдернутые пышные усы, картинно поставив ногу на скамеечку, на коленке шапка. Безжалостно выдрала фотокарточку, сожгла в бане. По раздавленным тараканам не плачут. В красном углу поставила забранные из трактира напольные часы с боем. У койки в пышных белых, как снег, кружевных подзорах не удержалась, прихватила в доме попади раскидистый фикус, тоже из поповского дома. На резном шкафу швейная машинка «Зингер», изъятая у портного Фельдмана. Так и заржавела, не было времени рукодельничать, все по комиссиям да по съездам. Снова не спится, снова среди ночи в сердцах Тоня резала мясо на деревянной кровяной доске, пихала в мясорубку. Да что за наказание, в самую глухую ночь, будь-то по башке тюкнут, весь сон вон. Морозилка под завязку забита мороженными камешками пельменей. Если так дело пойдет, надо бы застолбить второй вместительный морозильник. С молотка арестованное имущество должников идет за символическую цену. Как бы порадовалась бабуся Феня, что внучка выбилась в люди. Любила внучку, всегда самый сладкий кусок Тоньки. Перед смертью попросила положить под гробовую подушечку газетный сверток. Тоня развернула газетку, а там старинная фотокарточка, пошедшая пятнами серебряной желтизны. С трудом разобрала. Чубатый паренек в гимнастерке, вздернув пышные усы, улыбается, нога на скамеечке, на коленке шапка. Вот так вот. Не был сожжен в бане тот снимок. Любила бабуся Авдеевского-то сына всю жизнь. Тоня задумывается, потом с удвоенной силой принимается за мясо. Куда тебе, импортному блендеру, безжалостно уминает фарш в миске, переворачивает, шлепает, пробует на язык, сплевывает, перчит, солит, снова мнет. И ошарашенный ночной прохожий замирает, видя в ярко освещенном окне могучий силуэт женщины в глухую полночь в 3 часу ночи. От видения трясет головой и, пошатываясь, бредет по своим алкогольным делам дальше. Спасибо за внимание. Рассказ читала Марина Подсекаева.